Всем привет! Рад приветствовать вас на канале Power Device. В этом ролике покажу новую камеру, которая вышла на телефоны Xiaomi, Redmi и Poco. Конечно же, сразу отмечу, что не на все телефоны эта камера подойдет. В любом случае вы можете ее протестировать. В нее добавили некоторые интересные доработки, сейчас обо всем расскажу. И конечно же поделюсь этой камерой с вами. Во-первых, стоит отметить, что Xiaomi очень редко выпускают обновления для приложения камера. В основном это приложение обновляется на флагманах, например, на Xiaomi 13 Pro, 14 Pro и так далее. В общем, на тех девайсах, где установлена камера Leica. А именно вот такие обновления камеры Xiaomi выпускают очень редко, как я уже сказал. Итак, сперва быстро покажу, что в ней изменилось. Захожу в камеру. Я ее только что обновил, то есть у меня она заново настраивается. Доступ к местоположению я запрещаю. В новой камере нас приветствует такое меню. Оцените оптимизированный интерфейс, более захватывающие функции Pro, как раз об этом мы сейчас поговорим. Обновленные водяные знаки и настраиваемые звуки затвора. Листаю дальше. Теперь данный режим, так называемый Photo Pro, имеет совершенно новый интерфейс с предустановленными параметрами. Как раз таки, наверное, это главная добавленная фишка в эту камеру. Вам однозначно должен понравиться режим Pro, если вы любите снимать, если вы увлекаетесь фотографией. Теперь в этой обновленной камере полностью переработан интерфейс. Он стал более удобный и интуитивно понятный. Например, смотрите, в режиме фото, если мы касаемся здесь, ведем вверх, то появляется такое колесо. Оно и раньше было, но его вид теперь изменился. С помощью него реализуется приближение либо отдаление. Также, например, на моем Redmi Note 13 Pro Plus раньше вот здесь было написано 200 мегапикселей, а теперь этот режим называется Ultra HD. Также, если я зайду в режим видео, переключение расширений теперь выглядит иначе. Вот таким образом. Это меню переработали, а шрифты стали толще. Вернемся в режим фото. Если я сделаю свайп вот с этой области, то здесь мы увидим другие опции, в которые можно зайти. Не забывайте, что эти опции зависят от выбранного режима. Например, в видео здесь могут быть другие опции. Итак, в режиме простого фото давайте зайдем в профи. Посмотрите, здесь есть следующий набор параметров. Если вы не знаете, что это за параметры и за что они отвечают, нажимаем эту сноску, заходим в настройки, открываем пояснение. Вот они значки, которые мы там видели. Например, это может быть разделение и изменение фокусировки и экспозиции, баланс белого, либо, например, фокусировка или выдержка. В общем, в режиме профи все эти параметры находятся здесь. Продвигаемся дальше. Если у вас вот здесь будет написано загрузка, выйдите из режима профи, а потом в него снова зайдите. Тогда все загрузится. В общем-то, именно эту фишку здесь добавили, раньше ее не было. Это различные пресеты. Если кто-то не знает, что такое пресет, это файл с предустановленными параметрами, заранее в нем прописанными и сохраненными. Смотрите, как это работает. Например, я захожу в этот параметр, начинаю его накручивать, перехожу в следующий. Кстати, здесь очень важный момент, если горит буква A, то есть авто, ее нужно отключить. Далее накручиваю следующий параметр. Двигаюсь дальше. Отключаю букву A и так с каждым параметром. Здесь, конечно же, в этом примере выглядит все примитивно. Это нужно делать где-то на улице, в определенной цветовой гамме и освещении. Тогда можно добиться интересного фото. Что делаем далее? Мы настроили все эти параметры, продвигаемся сюда. Вот этот сохраненный параметр не трогаем. Нажимаем плюсик. Здесь отображаются все наши накрученные параметры, которые мы только что сделали. Выдержка, баланс белого и так далее. Подписываем, как нам удобно этот пресет. Например, P1, пресет 1, окей. И он появляется вот здесь. А вот этот пресет, который называется документалистика, был здесь по умолчанию, его вообще можно удалить. Видите, остался только тот пресет, который мы только что создали. И таких здесь можно создать несколько. В общем, я думаю, вам все понятно. Вот такие пресеты для тех, кто увлекается фотографией, будут очень удобны. Не забудьте, что здесь можно добавлять вот такие фильтры.
Если вам интересен режим профи, я могу создать по нему отдельное видео, где покажу, как им конкретно пользоваться и накручивать. По идее, здесь также добавили функцию экспорта пресетов, я могу их накрутить, настроить, сохранить, потом скину в свой телеграм-канал, вы нажимаете вот эту кнопку, импортировать, нажимаете ОК, выбираете тот пресет, который я вам скинул, и он у вас загружается. Вообще, я раньше увлекался фотографией на телефонах, когда делал больше обзоров. Такой режим, если им научиться пользоваться, будет очень полезен. И, конечно же, в данной новой камере я не мог не протестировать качество фото и сравнить ее со стандартной камерой, со стоковой. Я снимал как фото, так и видео. Никакой разницы я не увидел. Попробуйте установить данную камеру, потестируйте. Если вдруг заметите какую-то разницу в съемке, пишите об этом в комментариях. Для того, чтобы у вас появилась данная камера, вам нужно установить вот это обновление. Его я скину в свой телеграм-канал, ссылка будет в описании под этим роликом. Не забудьте подписаться на мой телеграм, чтобы не пропустить ничего интересного. И очень важно, когда вы скачаете это обновление, его нужно устанавливать именно из родного проводника Xiaomi. Ну а если это обновление вам не подойдет или не понравится, тогда удержите на приложении камера, о приложении, и нажмите «Удалить обновление». При этом никакие снимки не удаляются. Друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на этот канал. Как всегда, желаю вам только качественных девайсов и правильных настроек. До встречи в следующих роликах. Пока-пока.